Ребят, всем привет! Добро пожаловать на канал Russian Grizzly. Сегодня я решил сходить в маленький поход в такое место под названием Кедровый Бор. Так как по названию вы уже поняли, что это будет только кедровый лес, ни сосновый, ни бирюзовый, как обычно люди как бы думают. О, какие места у нас. Деревья вот какие. Вот, ребят, так что на самом деле я очень давно сюда хотел сходить. Все дела были, дела какие-то. То армия, то подготовка к ней. Все такое, все другое. Вот. И я решил сегодня сходить сюда и посмотреть, что это такое за место. Причем я очень давно слюной обтекал именно это место обойти. Так что как-то, ребят, вот так. Это как бы новый для меня лес. Новый, в принципе, будет опыт. Сегодня погода не очень. Ну, у нас Сибирь. Поэтому это, в принципе, неудивительно. Вон голоса, блядь, какие-то. И это неудивительно. Потому что мы в Сибири живем. Ладно, ребят, как что-то интересное будет, включу камеру, вам покажу. Да и так, в принципе, все интересно. Да, ребят, вот смотрите. Это вообще бомба. Вот знаете, я когда был маленьким, я всегда хотел, попасть в такой какой-то лес. Как бы сосна, береза, там, я имею в виду ель или кедр. Но это просто, посмотрите, это же деревья-гиганты. Я жил столько лет рядом с этим местом и вообще не знал о его существовании. Ребят, я просто счастлив. Реально, я как будто попал в какие-то джунгли, амазонки американские. Это же реально так классно. Все такое большое. Мне даже один раз сон такой снился, как будто я иду в джунглях, типа, с этими деревьями. Это же так классно. Бомба. Ой, я как ребенок счастлив. Ребят, вы только посмотрите. Вот реально, как будто как сказка. Здесь видно, что ни техника, ничего не ездит. Вот реально прям такая тишина, сказка. Ребят, сейчас я нахожусь в кедровом лесу. То есть этот лес, он просто создан из деревьев кедров. Это нереально, ребят, это нереально красивое место. Я буквально в этом месте был всего лишь в жизни 2 раза. Один из них раз я был последний раз. Я не был в самом лесу, я еще тогда и лесом-то, в принципе, не занимался. Я, наверное, был в лет 15-16, где-то так. Вот. И как бы мне лес понравился. Это был самый первый лес, который я как бы такой большой увидел. И я, наверное, даже когда уже более-менее, нормально так начал заниматься охотой, потом туризмом, начал ходить в свой сосновый лес. Это реально просто, наверное, пока, если не считать сосновый лес, большой который, это просто нереально красивое место. Я как будто попал в американские джунгли. Просто природа бомбезная, ребят. Просто нереально крутая природа.
Пока мне нечего сказать, ребят. Все в мхе. Это просто не передать. Такая красота. Вот просто посмотрите. Это же бомба просто. Это же просто бомба. Один кедрач. Один кедрач. И ни одного человека. Ни одного. Я пока не встретил. Просто бомба. Вот, просто посмотрите. Здесь же все в мхе. Все один мох. Все зеленое. Я же вам говорю, как будто как ты находишься в джунглях американских. Деревья просто гиганты. Веток дофига. Всяких разных. Я вам серьезно, ребят, говорю, я впервые такой лес вижу. Вообще, в принципе. Просто огромнейший лес. Ну что, ребят, сегодня у нас с вами выживание в лесу. А это значит, выживаем в кедровом лесу. Здесь нет ни бересты, здесь нет сосны, которую бы кора могла бы разжечь. Здесь нет ничего такого, чтобы могло помочь разжечь огонь, если вы пришли без огнива, без спичек, без розжига. Но хочу, чтобы вы взяли себе одну вещь на заметку, ребят. Всегда, ребят, абсолютно всегда берите с собой, в какой бы вы ни шли лес, всегда берите с собой березовую кору. Березовая кора всему голова. Пожалуйста, запомните это. Ну а мы с вами продолжаем наше приключение в кедровой тайге! Ребят, укрытие как бы в лесу, это все классно. Я вам покажу его. У нас там, кстати, гром гремит. Слышите? Но сейчас важно развести костер, чтобы не замерзнуть, да? Правда, ребят? Мы делаем вот такую вот. У нас есть палка, да? Вот такая палка. И есть топорик. Или у нас есть ножик. Можно и ножиком, и топориком. Мы делаем вот так вот с вами. Убираем верхний слой, то есть мокрый который, если палка мокрая. Оставляем сухой слой. Его можем использовать для растопки, в принципе для всего. Вот, чтобы он хорошо у нас горел. Вот. Раз. Два. То есть теперь у нас вот эти вот слои, они сухие, и их можно использовать для того, чтобы они горели. Так.
Далее делаем вот так. Желательно это, конечно, топориком делать. Оставляем вот такие насечки, чтобы костру было за что цепляться. Или он будет лизать гладкое, или будет ему за что зацепиться. И делаем так по всей деревяшке, ребят. Можно это и топором, можно и ножиком. Если хороший ножик, можно и ножиком. Вот, готово. Далее, что мы делаем? Далее мы делаем с вами то, что делаем. Сейчас, извиняюсь, попить хочу. У меня есть зажигалки, есть спички, есть огниво. Я буду использовать зажигалку, это мой более любимый способ, и использовать кору. Потому что я всегда ее с собой беру, ребят, и советую вам брать. Если у вас есть бумага, можете использовать чуть-чуть бумаги. Это даже очень хорошо поможет вам для разжигания. Вот. Так что советую использовать и бумагу тоже.
Сегодня холодно, так что огонь это важно, очень важно сегодня. Вот так мы развели с вами костер в кедровом лесу. А дальше смотрим укрытие. Ребят, вот знаете, в принципе, наверное, каждый турист, неопытный новичок, сталкивался с такой ситуацией, что потух костер, вот только что свежий буквально, и не можем его обратно, ну, типа затушить. А, ребят, чтобы его обратно затушить, вам придется сделать такие вещи, ну, такую вещь. То есть взять и так нормально подзаморочиться. То есть вам нужно будет... Все у нас разжигали, ну, наверняка мангал, да, когда вот так вот веером делать. Так мы делаем то же самое, чтобы возобновить пламя. Только воздухом и ртом. Вот так вот с помощью знаний, воздуха и рта и год практики я смог вернуть обратно себе маленький костер. Берите на заметку, ребят. Ребят, следующее, что мы будем использовать в нашем выживании в кедровом лесу, это, конечно же, укрытие. Так как кедровый лес — это множество и множество есть материала, ну, мха, то есть лиственных деревьев здесь нет, здесь только хвойные. И получается, у нас есть с вами много хвойных деревьев. А это что значит? Если мы с вами потерялись, дезориентировались в лесу и нужно выжить срочно и сделать укрытие на ночь, нам придется ночевать, то можно сделать вот такое вот укрытие. То есть конструкция довольно проста. Можно найти дерево, но если вы попали под ливень, возле дерева желательно не делать. Можно сделать как я, то есть вот тут одна большой кедр растет, ну, среднего возраста. Взять топор или нож и нарубить молодые, где-то средние такие же стволы кедров и набросать их на крышу. Можно еще вот сюда вот как сделать, как ночлег. То есть вот смотрите, ребят, вот так вот примерно. Вот. И мне достаточно удобно, ребят, здесь. Достаточно удобно. Меня дождь не будет доставать, так как у меня каркас полностью защищен. И есть где посидеть. То есть я и не замерзну. То есть влага не будет меня сильно так впитывать, потому что... Ну, потому что вот так вот. У меня есть вот это.
То есть жилище такое можно сделать. Оно напоминает в виде иглы зимних, но иглы это все миф, так что мы не слушаем никого, а слушаем Russian Grizzly и выживаем с ним. То есть можно сделать вот такое укрытие и в нем спокойно переночевать даже. Потому что, во-первых, у вас будет угол обзора, вы будете видеть, где что находится. И если кто-то захочет к вам сзади подойти, вы это увидите. Не думайте, что вот эту дырку я ее закрыл, не закрыл, потому что мне лень. На самом деле мне не лень, ребят. Вон шишку кто-то бьет. Вот так вот, ребят. И, в принципе, вот. Крыша. Все есть. Укрытие как бы готово. Вот. Ну что, ребят, берите это себе на заметку. И мы с вами выжили в кедровом лесу и сделали укрытие. Погнали дальше. То есть вот так вот оно может выглядеть. Вот тут вот постелено. Можно соорудить еще даже глубже туда. Вот такие же набросать. Вот ветки. Как бы стенка идет вот так вот. Так что довольно, я думаю, удобно. Я ночевал как-то в таком месте. Вот, ребят. Так что как-то так. Ладно, мы с вами разожгли из веток, то есть из углей. Но бывают такие ситуации, когда, как, к примеру, сейчас у меня нет возможности взять сухих дров, потому что их, в принципе, вокруг нет. Все залило дождем, и все дрова, в принципе, мокрые. Вон даже пламя порывается. То есть мы делаем вот так вот. Это птица. И закидываем их маленькими вот такими мокренькими дровишками. Потому что пламя все равно будет хвататься за них в любом случае. И не потухнет. Поддержим его, потому что тепло все равно будет. И делаем это быстро. Потому что угли от тех дров, которые сгорели, они остывают. И потом, если не сделать все вовремя, можно потом пожалеть очень об этом. И потом, возможно, вы не сможете уже раздуть их. Выживаем с Russian Grizzly. Фух, дыхалка, курю. Если у вас вокруг есть вот такая ель, ее тоже используйте, она хорошо разжигает, даже мокрая.
Фух. Вот мы и выжили с Russian Grizzly и завели костер там, где другой бы не смог развести. Ой, как тепло. Только посмотрите, какое это огромное дерево. Может быть, через камеру не видно, но это просто пипец, ребят. То есть вот, оно почти берет в обхват меня всего. Это просто нереально классно, ребят. Такое огромное. Матушка природа дает мне силы. Ну что, дорогие друзья, вот мы с вами и выжили в кедровом лесу, в лесу моей мечты. Я, в принципе, доволен всем, и съемками, и местом, которое я нашел, очень даже доволен. Поэтому, ребят, спасибо за лайки, спасибо за комментарии, спасибо за просмотры, спасибо за реакции, что смотрите меня, что комментируете, что вам все нравится. Очень я сегодня счастлив, у меня очень сегодня хороший день в плане того, что получилось все. Мне очень все понравилось. В принципе, все, что я делаю ради вас. Спасибо вам, ребят, что вы у меня есть. Желаю всем удачи, всех обнял, всем пожал руку. Всем, кто спит, спокойной ночи. Всем, кто бодрствует, хорошего дня. Всем, кто только проснулся, доброе утро. И всем тем, кто любит меня и поддерживает меня, спасибо вам еще большое, ребят. Ставьте лайки, ставьте комментарии, оставляйте подписку. Обязательно ставьте колокольчик вверх, чтобы не пропустить новое видео. А я иду дальше по пути бродяги, по пути охотника в свою сказку жизни. Пока-пока, ребят. В следующем видео.